Какой самый недооцененный инструмент вы используете? Хорошие пинцеты. У меня есть специальная пара, которую я держу в ящике, чтобы другие люди их не испортили. Avon, Триса, мои любимые пинцеты для пайки. Какой недооцененный инструмент используете? Паяльник. Его можно использовать для установки тепловых вставок, плавления вещей. Его можно использовать для пайки. О, это просто. Позвольте мне представить вам Тайлера. Подождите минуту. Можете показать мне ваш Нет. самый недооцененный инструмент? Тот, который люди недооценивают. Так. Больше всего это защитные очки, сделанные в Германии. Спасут ваш глаз, если, не знаю, что-то полетит в воздух и попадет в глаз.